Пошел я за дровами и обнаружил свидетельство давней туристической трагедии. Вот, это остатки палатки. А рядом находится спальник. Судя по всему, произошел пожар. И люди в спешке покидали. Вот видно оплавленная материя спальника, обгоревшая палатка, видимо, со стороны входа. Наверное, что-то готовили, может, свечи какие использовали. Ну, скорее всего, пытались что-то готовить на газу, может быть, еще на чем-то. Случился пожар. Сгорела и палатка, и спальник. Спальник летний. Light Series. Ну, уже байкер какой-то там, модель Хан Мах. Ну, китайский, короче. И палатка тоже с дном из полиэтилена, из этого тарпаулина. Такое все так себе. Ну вот, видимо, несколько лет назад, потому что это все уже вросло в землю, произошла трагедия, несчастье произошло. Ну, люди все побросали и в спешке, в панике покинули это место. И тут еще какой-то балаган был построен. Вот с него я пытаюсь наломать сено-костер, дров сухих. Уже одну выломал палку. Здесь вот земля кабанов. Все усеяно их пометом. Везде, куда ни пойдешь, полно. Там вот, видимо, лежит полиэтилен, который покрывал этот балаган. Вот такую вот мерзость после себя оставили люди в лесу. Ну, природа берет свое. Все это распадается. Видно, что полиэтилен разлагается. Пройдут годы, и ничего от этого не останется. Но лучше, конечно, так не делать. А вот, кстати, и тент, собственно, от палатки. Вот он. Его, видимо, использовали уже потом, чтобы как-то этот балаган. То есть трагедия очень давняя. А вот, собственно, следы жизнедеятельности кабанов. И такое тут везде и всюду. Вот такой лес. Вот, трагедия была, авария. Не пострадали люди, кто знает. И вот мое снаряжение для добычи дров. Пила да веревка. Ну вот, что не сделал огонь многие годы назад, костер сейчас завершит. Я решил сжечь эту палатку и спальник, очистить это место. Пикают часы. 9, наверное, уже. Вот так вот горит палатка и спальник. А еще светло. Пусть уж навсегда это все уйдет. Сгорит то, что не догорело. Ох, какой огонь. Аж тут чувствуется жар. Ну, сейчас прогорит, потому что потом я буду готовить, разогревать суп.
И мне ни к чему, чтобы здесь воняло этой пластмассой жженой. А вон полиэтиленовый пол палатки прогорает. Вот навсегда исчезнут следы давней трагедии туристической. Вот и все. Практически все сгорело. Вот как быстро это происходит. Несколько секунд, минута, и нету палатки и спальника. Тут сюда идет зловонный дым. Отойду, чтоб не дышать этой гадостью. Заодно и дрова там прогреются как следует. Ну вот. Вот и все кончено. Как и кончен поход. Эх, как хочется, чтобы завтра не было встречного ветра. Добраться уж спокойненько. Было бы хорошо. Все. Вот и все. Ну вот, уезжаю. Вот все мои вещи. Рюкзак и герма. В эту герму потом я еще положу лодку сложенную, коврик. Вот лодка. Ну, тут все оставил вроде более-менее чисто. Нигде не насорил, не нагрязнил. Все прибрал, грязь пожег. Вот спас-жилет сейчас одену. Это вот спиннинги. А здесь вот я в ведерке подвесил подарок будущим туристам. Мука, сахар, гречка и записка о том, что если найдете, то видео об этом месте можете посмотреть на канале «Походы без тушенки» с просьбой оставить комментарии. Если вы найдете эту закладку, оставьте комментарий, напишите. Ну и посмотрите видео, конечно. Я старался для вас, снимал. Надеюсь, что место это вам тоже понравится, если вы здесь когда-нибудь окажетесь. Вот, все тут и печка, и котелки. Все снаряжение убралось вот в этот рюкзак. И то он не полностью заполнен. Лодка пойдет в герму. Герма снаряжение. Очень хорошая. Вот питерцы молодцы. Потому что рядом Карелия. Водные виды туризма там развиты. Вот, а эта дорога уходит на Щучье озеро далеко там. Хорошо, что поперек нее стволы деревьев лежат. На машинах никто не приедет. Не люблю я тех, кто едут в лес на машинах с бензопилами, шумят там, хулиганят. Не люблю, не уважаю. Вот. Этот вот столик здесь и устройство для использования батареек 18650 аккумуляторов. И масло оставил, и соль. Ну, здесь вот мука, сахар, гречка и записка. Стульчик, который я привез с той стоянки. Там вон решетка. И поплыву я вот туда. Вот он я. Вроде нормально выгляжу. Не запаршивил. Поплыву сейчас. Кукушка там кукует. Ну что ж. Всем удачи. Побывать в этом месте, если кому захочется. Ну и ведите себя хорошо. Не грязните в лесу. Берегите нашу природу. И она будет к вам благосклонна.
Спасибо вам. Всего доброго. Ну вот, приплыл. Валы, конечно, мощный, ветер, но, к счастью, попутный. Буруны. Тяжело. Главное, чтобы лодку не развернуло поперек волны. Но прошел. Даже быстрее, чем ожидал. Где-то часа, наверное, за полтора доплыл по ветру. Ох, но тяжело и стремноват немного. Белые буруны, волны такие, наверное, от полуметра и выше. Для такой лодки это условия на плесах многокилометровых. А там плес был, наверное, километра 2 шириной. Ветер посредине сильный. Но ничего, Бог миловал. Бог миловал. Приплыл я. Вот знаменитое сооружение Кипяток. Вокзал Осташкова. Старинное здание. А вот поезд стоит, на каком я поеду. Ретро-поезд. Удалось преодолеть бурные воды озера. Ретро-поезд. Вот знаменитое здание туалета. Нового туалета. Старый вот там вот был. В самом здании вокзала. Сейчас заколочен. Пойдем посмотрим, что внутри. Люблю этот туалет. Удивительное архитектурное сооружение. Дуванчики. О, все сохранилось. И радиатор есть, и раковина. Привет вам всем. Пойду схожу-ка я в туалет перед дорожкой. Все-таки да чего удивительное сооружение. Вода горячая есть. Умеют же, когда захотят.